и закрылась она на 13 замков, чтобы душу никто не топтал. Нет, она никогда не боялась волков, ведь страшнее не волк, а шакал. Было время, и душу, открыв нараспах, доверяла, старалась помочь. Но как только она оставалась в слезах, все сбегали отчаянно прочь, а она улыбалась весенним лучам, вытирая слезу рукавом. Слабой женщине, видимо, все по плечам, даже быть иногда мужиком, не скулить и не ныть, а себя отобрать у депрессии и у тоски. Жить сложнее, чем руки скрестив умирать. Шрамы сердца ее глубоки. Эту душу сверлили обманом не раз, подло в спину толкали, смеясь. Но алмазом всегда остается алмаз, даже если испачкают в грязь. Обозлиться бы ей, стать гораздо черствей. Только сердце котенком слепым также верит в любовь, в доброту и людей. Небесам улыбаясь седым, столько бед и проблем, вроде не до стихов, и устав от судьбы передряг, закрывалась она на 13 замков, ключ оставив снаружи, в дверях.